Доброго ранку, Україну. Ми всі віримо, що цей день 3 березня буде добрим, що він принесе добрі новини і що все буде добре в нашій країні. У студії Ольга Ксьонс. Ми починаємо марафон присвячений подіям в Україні. І перший гість студії ігор Симоволос, директор центру близькосхідних досліджень. Вітаю вас, пане Ігоре! Доброго ранку сьогодні. Є пропозиція розмовляти як українською, так і російською мовою, щоб нас а, розуміли ті люди, які. Может его Беспитерия, не знает баскунаналу украинскую, поскольку а, а, сегодня, наверное, важно, чтобы мы понимали все друг друга с полуслова. Итак, скажите, то, что президент Путин согласился создать рабочую группу, группу под эгидой ОБСЕ а, по поводу ситуации в Крыму, означает ли это, что уже можно хотя бы немножко успокоиться, что переговоры начнутся? И нет угрозы. Скажем так, это, это некий сигнал, который может свидетельствовать о начале деэскалации конфликта, но пока что на сегодняшний момент это всего лишь намерение и говорить о, о, о том, что конфликт начинает урегулироваться или начинает урегулировать. Я думаю, пока еще рано. Российские войска продолжают блокировать украинские объекты. Российские войска а, по сути контролируют полуостров. Сегодня, если верить э, тем же российским источникам, должны должна закончить должны закончиться некие эти маневры, которые, которыми они назвали акт агрессии против Украины. И очевидно, что в рамках э, вот этих всех вещей э, Россия должна принять некое решение. Это решение следующее: или же они развертывают свою наступательную операцию дальше. И тогда они вынуждены атаковать уже украинские воинские части. Хотя в ряде случаев это уже произошло. Мы говорим и о Бельбеке, и о многих других местах, где имели место столкновения. Или же они должны постепенно выводить свои войска опять в казармы. Обчасто, когда говорят о том, что, о том, что якобы Якобы нельзя допустить ввода в войск. На самом деле войска введены. Вы знаете, сегодня часто говорят, ну уже начали говорить о том, что украинские военные себя ведут слишком спокойно. Даже такой термин появился, их называют пацифистами. Но с другой стороны мы же понимаем, что сейчас для им необходима неимоверная выдержка, чтобы не реагировать на эти провокации совершенно верно. Я думаю, что ну, мы должны понимать, есть определенная красная линия. Эта красная линия была обозначена в выступлениях руководства Украины. Оно говорит следующем: военное нападение или нападение на украинские военные объекты а, является красной линией, и применение оружия, а нападение или вторжение на а, материк. Это тоже является, по сути дела, необходимо применение оружия. Все, что происходит в Крыму, и то есть вот эти маневры передвижения войск, блокирование, это, скажем, противоположная сторона, Россия, рассчитывала на то, что украинцы не выдержат. Каким-то образом, психологически они передавят их. И было два варианта. Или же украинцы начнут стрелять. Или же а, украинцы сдадутся. Ни то, ни другое не получилось. Мы видим блицкрик, на который рассчитывала Россия, не получается. Мы видим целые группы, э, группы населения, которые отказываются от плана или от того сценария, который навязывает Россия. Скажите, как вы оцениваете реакцию международного сообщества? Безусловно, конечно же, все защищают Украину, все говорят о том, что это должно прекратиться, это вторжение со стороны России. Но тем не менее должны ли быть еще какие-то действия, экономические действия, поскольку нам действительно гарантировали безопасность США, Великобритания, и та же Россия в условиях Будапештского меморандума? Ну, мы видим э, очень важные э, действия Дело в том, что украина обратилась к мировому сообществу о помощи это очень важно украина выступает одним голосом это очень важно мировое сообщество соответствующим образом реагирует на, не, не следует забывать что э, по сути активная фаза кризиса э, как раз э, на выходные. То есть Это не зря россияне пытались именно таким способом, именно таким образом провести эту военную операцию, чтобы на понедельник, в понедельник вот сегодня весь мир оказался перед фактом, что Крым де факто аннексирован. По формальным признакам, по сути, мы сейчас видим это, то что аннексию Крыма. Но поскольку на территории Крыма остаются украинские военные объекты, войска верные присяги, на территории Крыма остаются украинские граждане, которые отказываются подчиняться этому режиму. И мы видим, что и в течение этих нескольких дней мировое сообщество проявило достаточную я бы сказал, бы, решительность для того, чтобы показать России, сейчас еще показать России, какие ее ожидают последствия, если она продолжает подумать. Скажите, Россия рассчитывала на это? Владимир Путин понимал, Я думаю, что нет. весь мир Я думаю нет. Против... Я думаю, они живут в определенных, определенных иллюзиях. То есть вот, есть большая проблема русской, русского понимания Украины, российского понимания Украины. Дело в том, что они на самом деле достаточно они, они уверены, что они нас знают. Они уверены и живут в иллюзии, что достаточно там пройти русской армии, и все будут ее встречать хлебом солью. Они уверены, что... И они придумали себе вот эту бандеровскую угрозу, коричневую угрозу, как они утверждают. У нас остается буквально пару секунд до окончания первого блока марафона. Что бы вы сказали всем тем людям, которые живут в Украине и верят вот в эти рассказы об угрозах? Но я думаю, что, во-первых, не, не верить русской пропаганде, выйти на улицу и посмотреть, что происходит. Я думаю, что нужно общаться с, общаться с украинцами в стране, а не слушать чужую, чужую вранье. Ну, что значит общаться? Общаться, это возможно, значит звонить, нужно... звонить друг другу. Это, это значит, если ты живешь на востоке, позвони на запад. Или ты живешь на западе, позвони на восток. А, выйди на улицу и пообщайся со своим соседом. И вы узнаете, что общего у нас намного больше, а, чем. А, с людьми, которые живут за тысячи километров, или теми, которые вкладывают наши головы в ранье. Спасибо, спасибо вам, Игорь. Это Игорь Семиволос, директор Центра Близкосхидных Досліджень. Наш марафон триває, и я передаю слово новинам Олена Кирик про останні події.